Перед нами насос Grundfos SQE270, произведен в Дании. Куплен и смонтирован в скважину в 2003 году. С тех пор прошло 17 лет. И вот мы приезжаем на вызов. Насос не работает, воды нет. 17 лет – приличный срок. Большинство бюджетных погружных насосов не доживает и до 5 лет. В отдельных случаях некоторые экземпляры заканчиваются через 2-3 месяца. Однако в нашем случае выясняется, что возраст тут ни при чем, и с насосом все в порядке. Для проверки опускаем его в колодец и наблюдаем, как он качает воду. Насос оказался не только в рабочем состоянии, но и с напорной характеристикой у нашего пациента все в порядке. Восемь с половиной атмосфер. И это с учетом того, что у нас импровизированный стенд собран на скорую руку и местами сифонит. Максимальный напор у SQ270 89 метров или 8,9 атмосферы. Почти такое же значение показали и испытания. В общем, здоровье у него как у молодого. А причина отсутствия воды в доме проста. Нет воды в скважине. Уровень воды понизился, и насос работал на сухую. Изначально он висел в скважине на 40 метрах, а на данный момент динамический уровень упал до 50. Что самое важное, насос не перегрелся, не сгорел от работы без воды. А все потому, что насосы Grundfos серии SQ и SQE имеют встроенную защиту от сухого хода. И так как насос оказался живой, оставляем его работать и дальше. Чтобы опустить его ниже под установившийся уровень воды, наращиваем трубу, страховочный трос и кабель, используя для этого термоусадочную муфту с клеевым слоем. Опускаем насос на 60 метров, чтобы был запас на случай возможного понижения уровня воды в дальнейшем. Сейчас все в порядке, насос работает, воду качает, вода есть. Осталось только перенастроить реле давления, а именно понизить верхний порог отключения насоса, чтобы он не работал на пределе своих возможностей. Тогда насос сможет прослужить своим хозяевам еще не один год.